Чибистам шепчет 10 дней, блядь, даю. А подрядчику пофиг, даже похуй ему. Ты сам в это вляпался, сам и расхлебай, пока люди мерзнут. Это ж северный край. С ноября по апрель это просто ад. В снегу застряли, как ёбаный клад. Туристы едут, ждут чуда морского, а им сугробы и нихуя другого. Предприниматели пишут, орут, молят, а им в ответ погода, ветра не велят. Безопасность кричат, закрывая дорогу, людей в сугробах вызывая изжогу. Жить в сугробе, ожидая 10 дней открытия дороги. Северстрой, петушары, им насрать на транзит, им лишь бы бабло, а дорога пусть стоит. Чибистам шепчет 10 дней, блядь, даю. А подрядчику пофиг, даже похуй ему. Ты сам в это вляпался, сам и расхлебай, пока люди мерзнут. Это ж северный край. Техники не видно, как призрак она. На бумаге она есть, на дороге нихуя. Они врут про ветер, про метель, про мороз. Бороться с этим — это ваша работа, но ведь это не всерьез. Закрытая дорога — это их косяк, а не погода, блядь! Это просто так! Тереберка, мать твою! Дорога пиздец, я тебе пою! На севере жить не значит жить в сугробе, ожидая 10 дней открытия дороги. Северстрой, петушары, им насрать на транзит, им лишь бы бабло, а дорога пусть стоит. Чибистам шепчет 10 дней, блядь, даю. А подрядчику пофиг, даже похуй ему. Это что, Чибис, решай, скорее меняй. Или Северстрой, или сам нахуй гуляй. Ёбаный стыд, северный край. До чего ты довел?